Добро пожаловать на мой канал, меня зовут Василя. В сегодняшнем мастер-классе мы свяжем вот такую модель сумки. Сразу скажу, если вы хотите сумочку пошире, то вам необходимо будет в донышке провязать больше рядов. И также, если вы захотите ручку подлиннее, изначально необходимо будет здесь набирать больше воздушных петель. Для вязания я использовала пряжу Caramel Baby 2 мм, в 150 граммах 200 метров. Понадобится 2 мотка пряжи. От второго мотка у меня осталось немного, около 50 грамм. И также для вязания нам понадобится крючок номер 3. При вязании из полиэфирного шнура необходимо кончик нити подпалить. Здесь уже производитель позаботился об этом, но когда будете обрезать нить в конце, то необходимо подпаливать, чтобы пряжа не распускалась. Итак, делаем кольцо амигуруми, обхватываем 2 пальчика, захватываем нить и провязываем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Далее провязываем еще 2 воздушные петли. Это мы будем формировать угол шестиугольника. Далее делаем накид на крючок, вводим крючок в кольцо и провязываем столбик с накидом. Далее провязываем второй столбик с накидом. После 2 столбиков провязываем 2 воздушные петли. Снова провязываем 2 столбика с накидом в кольцо. После 2 столбиков 2 воздушные петли. Далее снова 2 столбика с накидом. Две воздушные петли. И таких пар у нас должно быть 6. То есть 2 столбика с накидом, 2 воздушные петли мы провязываем 6 раз. Только в конце мы здесь начинали столбика из воздушных петель. Здесь у нас ряд закончится столбиком с накидом. И сделаем соединение. Провязываю последний столбик с накидом. Вот таким образом должно получиться. Вот считаем. 1, 2, 3, 4, 5 и 6-я пара столбиков с накидом. Далее делаем соединение. Вот у нас столбик из воздушных петель, самый первый. Первая, вторая, в третью вводим крючок. Вытянули и провязываем соединительный столбик. Вот у нас получился маленький уже шестиугольник. Посмотрите, вот у нас идут 6 углов. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 6 пар столбиков с накидом. Далее вот в эту арку, здесь у нас 2 воздушные петли, мы заводим крючок и провязываем столбик без накида. И делаем 1 воздушную петлю. Так как здесь у нас будет формироваться угол, делаем 2 воздушные петли и сюда же в эту арку провязываем столбик с накидом. Вот таким образом мы всегда будем начинать ряд. Далее у нас идут 2 столбика. В каждую из них провязываем по 1 столбику с накидом. Первый столбик и второй. Далее идет арка. Сюда мы провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петли и снова в эту же арку столбик с накидом. Таким образом мы всегда провязываем угол.
В арочку провязываем 2 столбика, между ними 2 воздушные петли. Далее идет 2 столбика с накидом, провязываем в каждую по одному. И снова идет арка, сюда мы провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петли и снова столбик с накидом. Таким образом довязываем до конца. Теперь вот у нас между арками будет по 4 столбика идти. Провязываю во втором ряду последний столбик с накидом. И сделаем соединение. Вот у нас идет первый столбик без накида, воздушная петля. Здесь мы делаем соединение. Вот сюда вот вводим крючок и провязываем соединительную петлю. Вот также у нас между арками 4 столбика. Вводим крючок в арку и провязываем столбик без накида, воздушную петлю, 2 воздушные петли, это для угла нашего, и снова столбик с накидом в эту же арку. При таком соединении здесь у нас не будет видно шва. Также можно затянуть кольцо посильнее. Тянем за кончик нити и затягиваем. Отверстие у нас хорошо затянулось. Я хочу вам также посоветовать, если вы будете вязать из более толстой пряжи, есть способ, при котором отверстие не будет видно. Я оставлю вот здесь вот ссылку на мастер-класс. Посмотрите, возможно, кому-то пригодится. Далее провязываем третий ряд. Вот у нас 4 столбика. В каждый из них провязываем по столбику с накидом. Делаем накид, находим первую петлю и провязываем. Вот я провязала 4 столбика. В арку также провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петли и снова столбик с накидом в эту же арку. И далее у нас ряд повторяется. В каждый столбик провязываем по столбику с накидом и в арку провязываем вот такой же элемент. Делаем соединение 4-го ряда. Вот у нас столбик без накида, воздушная петля. Вот во вторую вводим крючок, провязали соединительную петлю. Далее в арку вводим крючок, провязываем столбик без накида и 1 воздушная петля. Далее 2 воздушные петли, накид и снова в арку столбик с накидом. Далее также провязываем каждый столбик по столбику с накидом. Здесь у нас уже 6 столбиков идет. В арку снова провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петли и в арку снова столбик с накидом. Теперь у нас между арками будет уже идти по 8 столбиков. Каждый раз будет увеличиваться на 2 столбика. Вот в первом ряду у нас было 2, затем 4, 6 и 8. Я думаю, принцип вязания шестиугольника понятен. Соединение здесь мы делаем всегда точно такое же. Начинаем провязывать с арки. И провязываем необходимый размер шестиугольника. Я сейчас вам провяжу и скажу, какой у меня получился размер. Я провязала всего 10 рядов. И размер у меня получился 20,5. И если измерить по длинной стороне, 22,5. Теперь при провязывании стенок
мы будем в каждом клине посередине пропускать 2 столбика. Углы мы будем провязывать точно так же. У нас здесь ничего не меняется. Мы провязываем по 2 столбика и 2 воздушные петли между ними. Соединение делаем точно такое же, как и в предыдущих рядах. Вот у меня это 10-й ряд был. Здесь у меня от одного угла до другого 20 столбиков. В середине мы должны пропустить 2 столбика. Значит, мы провязываем 9 столбиков, пропускаем 2 столбика и провязываем снова до угла 9 столбиков. Начинаем провязывать по одной стороне 9 столбиков. Делаем накид и провязываем. Вот я провязываю 9-й столбик. Далее пропускаем 2 петли. Первую, вторую и вот в третью провязываем столбик. И далее до конца вяжем 9 столбиков. Это первый, далее второй, третий и так далее. Последний 9-й столбик. И вот угол. Сюда провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петли и также второй столбик с накидом. Снова начинаем провязывать 9 столбиков. Провязали 9 столбиков, пропускаем 2 петли и провязываем, начиная с третьей, снова 9 столбиков. И таким образом провязываем на каждом клине. Провязала я первый ряд стенок, далее делаю точно такое же соединение, как и в предыдущих рядах. Теперь вяжем второй ряд стенок. Также мы провязываем снова 9 столбиков и в центре пропускаем 2 петли. Вот здесь уже у нас видно, здесь вот где пропустили, образуется вот такая арочка. Здесь мы пропускаем 2 петли и снова до конца вяжем 9 столбиков. Провязываем 9 столбиков с накидом. Вот я провязала до середины 9 столбиков, пропускаем 2 петли в третью, провязываем столбик с накидом и далее до угла провязываем. Здесь 9 столбиков и повторяется наш угол. Столбик с накидом, 2 воздушные петли, столбик с накидом. И вот таким образом вяжутся последующие ряды. И у нас уже стеночки сумки приподнимаются вверх. Сейчас я провяжу и скажу, сколько у меня получилось рядов. От донышка я провязала 6 рядов. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И сейчас мы будем провязывать 7 ряд. Соединение делаем точно такое же. И здесь угол провязываем одинаково. Далее мы провязываем столбик с накидом в самую первую петлю. Далее делаем одну воздушную петлю. Одну пропускаем в следующую столбик с накидом. Снова воздушная петля. Пропускаем следующую столбик с накидом. Воздушная петля. Пропустили. Следующую столбик с накидом. Воздушная петля. Пропустили. Столбик с накидом. И вот мы довязали до места, где мы должны пропустить 2 петли. Здесь у меня получилось от
как бы вот этой верхушки. Здесь у меня раз, два, три, 4 отверстия. Далее провязали столбик с накидом и воздушную петлю не делаем. Здесь мы пропускаем 2 петли, делаем накид, в третью заводим крючок и провязываем столбик с накидом. И далее уже снова делаем воздушную петлю, пропускаем, провязываем следующий столбик с накидом и так довязываем до угла. Провязываю последний столбик с накидом. Вот он перед нашей вершинкой. Далее мы вот сюда провязываем столбик с накидом. Здесь уже мы воздушную петлю не провязываем. 2 воздушные петли и снова столбик с накидом в эту же петлю. Вот мы провязали угол. И вот таким образом у нас получается сеточка. Далее снова от угла мы начинаем, провязываем самую первую петлю. Вот мы провязали столбик с накидом. И далее повторяем все. Точно так же делаем одну воздушную петлю, пропустили, следующую столбик с накидом, воздушная петля, пропустили столбик с накидом и довязываем до места, где мы должны сделать убавку, то есть пропустить 2 столбика. Вот я провязала последний столбик с накидом, воздушную петлю не делаем, пропускаем 2 петли и в третью провязываем столбик с накидом. И далее уже воздушная петля, пропускаем и провязываем все точно так же, как я и показывала уже вот здесь. Получается у нас вот здесь вот, где идет вершинка, где мы провязываем 2 столбика с накидом, 2 воздушные петли, у них по краям идут по одному столбику с накидом. И далее идет вот сеточка. Вот таким образом довязываем до конца 7 ряд. В конце 7 ряд заканчивается столбиком с накидом. Пропускаем 1 петлю и в самую последнюю провязываем столбик с накидом. И соединение делаем точно такое же. Далее 8 ряд мы провязываем в каждую петлю по столбику с накидом. То есть здесь мы уже воздушные петли не провязываем и ничего не пропускаем. Провязываем столбик. Получается вот он первый столбик. И вот здесь вот будет 9 столбик. Затем 2 петли пропустим. Второй. Вот третий провязываем вот сюда вот в арочку. Над столбиком. Вот у нас угол. И далее я провязала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 столбиков. Также здесь пропускаем 2 петли и сразу же вот в эту арку мы провязываем столбик с накидом. Первый столбик, далее второй, третий и так далее. Вот здесь у нас будет 9 столбик.
Вот я провязываю 9 столбик. И далее угол провязываем точно так же. Столбик с накидом, 2 воздушные петли и снова столбик с накидом. Вот таким образом провязываем 8 ряд. Теперь 9 ряд мы провязываем точно так же, как и 7, провязывая вот такую сеточку. Сразу же провязываем в начале столбик с накидом в первую петлю. Далее воздушная петля, пропустили и в следующую столбик с накидом. Воздушная петля и так далее. Узор у нас повторяется. Здесь не забываем пропустить 2 петли. А далее 10 ряд мы провязываем в каждую петлю по столбику. И также не забываем пропустить 2 петли. То есть мы чередуем каждый ряд. Нечетный провязываем сеточку, четную в каждую петлю по столбику. Вот я провязала последний 24 ряд стенок. Далее мы будем провязывать 25 ряд и будем формировать ручки. Ручки будут располагаться у нас вот здесь вот. Здесь мы сделаем ручку. И также на противоположной стороне тоже мы сделаем ручку. Теперь 25 ряд мы провязываем столбиками без накида. Вот у нас арочка. Здесь мы, как всегда, сделали соединение. И провязываем сюда столбик без накида. Далее 2 воздушные петли. И снова сюда же столбик без накида. Далее в каждую петлю мы провязываем по столбику без накида. Здесь также пропускаем 2 петли, довязываем до следующей арки. И здесь мы будем уже формировать ручку. Довязали до следующей арки. Сюда мы провязываем в арку 1 столбик без накида. И далее набираем цепочку из воздушных петель для ручки. Вот я провязала 65 воздушных петель. И в длину у меня получилось 30 сантиметров. Далее мы соединяем со следующей аркой. Заводим в арку крючок и провязываем столбик. Далее также в каждую петлю провязываем по столбику без накида. Здесь пропускаем 2 петли. В эту арку мы провязываем столбик без накида, 2 воздушные петли, столбик без накида. Все точно так же продолжаем. И вот здесь уже формируем точно так же ручку. Провязываем 65 воздушных петель и соединяем со следующей аркой. Делаем соединение ряда. Провязываем соединительную петлю. И затем в арку мы провязываем столбик без накида, 2 воздушные петли и в арку снова же столбик без накида. Далее снова в каждую петлю мы провязываем по столбику без накида. Провязываем до ручки. Здесь также пропускаем 2 петли и довязываем вот до сюда. Вот место, где у нас начинается ручка. Здесь мы вытягиваем петлю и столбик не провязываем. Заводим под петлю вот сюда вот. Вот у нас где воздушные петли, под обе стеночки петли. Вытягиваем и все 3 петельки на крючке провязываем вместе. И далее уже под каждую петельку мы заводим крючок, захватываем обе стеночки петли вот так вот под косичку и провязываем столбики без накида.
конце провязываю также последнюю воздушную петлю, то есть не до конца мы не провязываем здесь столбик. Захватываем следующую и уже 3 петельки на крючке провязываем вместе. Далее вяжем также столбики без накида в каждую петлю. Не забываем здесь пропустить 2 петли. Здесь у нас столбик без накида, 2 воздушные петли, столбик без накида. Довязываем до следующей ручки и провязываем ее точно так же. Вот я вязала 2 ручки, и сейчас я буду провязывать ручку уже второй раз. Также здесь делаем соединение, провязываем столбики без накида. Вот здесь у нас угол ручки. Здесь мы вытягиваем петлю, не провязываем. Далее заводим под следующую, вытянули, и все 3 петельки провязываем вместе. Так мы провязываем на углу ручки. Далее в каждую петлю провязываем по столбику. Также провязываем угол с этой стороны. И продолжаем вязать столбиками без накида до следующей ручки. И вторую обвязываем точно так же. Вот я провязала еще один ряд, и у меня получилась вот такая вот ручка. В конце ниточку обрезаем. Обязательно кончик нити подпалите, если у вас полиэфирный шнур. Нить вытягиваем и заводим вот сюда вот под косичку. Сумочка наша готова. Я сейчас скажу размеры. От донышка высоту 34, до ручки 52. Ручки можно сделать подлиннее, набрав больше воздушных петель. И в ширину 28 сантиметров. Надеюсь, вам понравился данный мастер-класс. Не забудьте подписаться на канал и вяжите вместе со мной.